अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। ये ज़माना Бисмиллахир рахманир рахим. Хазур говорит, мы живем в эпоху возрождения ислама. И это та эпоха, в которой Всевышний Аллах докажет превосходство ислама над всеми другими религиями. И мы, мусульмане Ахмади, по милости Всевышнего Аллаха, твердо убеждены, что Всевышний Аллах доказывает превосходство ислама над всеми религиями во всех аспектах. हर लिहाज से इस्लाम की बरतरी तमाम अदयान पर साबित कर रहा है और ख़ास तौर पर Особенно сильными аргументами и доводами в пользу ислама обладает Ахмадийская мусульманская община. И их даровал нам обетованный Мессия, мир ему. И он с этой небесной помощью Всевышнего Аллаха противостоит тому христианскому вероучению, которое сделало человека Богом. И то, что делает Ахмадийская община, не делает и не может делать даже 1 миллионной части этого ни одна другая мусульманская община. Потому что в наше время Всевышний Аллах поручил это дело Мессии и Махди, мир ему, и его общине. अल्लाह ताला ने मसीह और महदी और उसकी जमात से लेना था और ले रहा है। ईसाई दुनिया है तो वो इस बात का एतराफ़ कर रही है। Люди с доброй природой и среди мусульман, и среди христиан признают, что путь истинного Божьего наставления содержится в Ахмадияте, и они принимают этот путь. И эти люди с доброй природой убеждены, что обетованный Мессия, мир ему, пришел от Бога. 60-70 лет назад было время, когда католические миссионеры утверждали, что скоро вся Африка попадет в объятия христианства, и все африканцы уверуют в божественность Иисуса, мир ему, которого они называют Сыном Бога. ये नारे लगा रहे थे कि अनकरीब तमाम अफ्रीका ईसाईयत की झोली में आकर खुदा के बेटे की खुदाई को तस्लीम करने वाला है और तकरीबन आज से 120-30 साल पहले И почти то же самое 120-130 лет назад христианские миссионеры говорили об Индии. Они говорили, что христианское вероучение одержит победу по всей Индии.
Но когда по милости Всевышнего Аллаха обетованный Мессия, мир ему, посредством книг самого христианства и доводов разума доказал ошибочность догмата о признании человека Богом, благодаря этому сотни тысяч мусульман, которые были близки к тому, чтобы принять христианство и признать его превосходство над исламом, очнулись. И они были спасены от принятия этой ложной догмы. Он возвел прочную преграду для этой догмы и доказал единство одного единого Бога и истинность ислама. इस्लाम की सच्चाई और बरतरी दुनिया पर साबित कर दी। इसी तरह अफ्रीका में जमात अहमदिया के मुबल्लिगीन ने इस्लाम की И миссионеры Ахмадийской общины в Африке также, доказав ложность догмата о Троице и проповедуя истинное исламское учение, установили прочную преграду на пути христианских миссионеров. И те сами были вынуждены признать это. Но несмотря на все это, большинство мусульман, даже увидев большое служение этого великого борца Аллаха, обетованного Мессией Махди, мир ему, вместо того, чтобы радоваться этому и войти в его общину, проявляет такую враждебность, злобу и зависть, что мы даже просим у Аллаха защиты от этого. Но, как я уже сказал, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, согласно предопределению Всевышнего Аллаха, этому посланнику Аллаха будет оказываться Божья помощь и поддержка. Люди с доброй природой постепенно входят в общину Мессии Мухаммада, мир ему. Но большинство мусульман из-за страха перед так называемыми богословами и по причине недостатка знаний противодействуют его общине, и таким образом ежедневно в этих называемых мусульманских странах и особенно в Пакистане происходят случаи противодействия общине обетованного Мессии и Махди, мир ему. Некоторые телевизионные каналы, которые вещают на Европу и другие страны мира, тоже давая ложную информацию об общине, подстрекают против нее этих малознающих мусульман. Некоторые каналы не пускают в эфир этих так называемых богословов, но они находят повод появиться в эфире под предлогом оказания благотворительной помощи. Они покупают время на канале, и эти любящие насилие и смуту люди объявляют о том, что Ахмади заслуживают смерти. Несколько дней назад один мулла сделал такого рода объявление на одном из европейских каналов. Когда мы связались с хозяином этого канала, он попросил у нас прощения и сказал, что этот человек больше никогда не появится на его канале. Но эти злочастные люди, якобы во имя ислама, защиты чести святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и печати пророков, возбуждают чувства малознающих мусульман. कम इल्म मुसलमानों के जज्बात को अंगेख्त करने का काम संभाला हुआ। जैसा कि मैंने कहा कि Но, как я уже сказал, говорит Хазур, христианские миссионеры и силы, действующие против ислама, признают, что ни одна исламская община или течение не делает так много для подтверждения превосходства ислама над другими религиями и для защиты чести и достоинства святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. А эти люди, называющие себя мусульманами и противодействующие нам, не хотят потратить даже несколько рупий ради ислама. Они думают только о том, как завладеть богатствами страны Пакистана.
И сегодня под лозунгом защиты ислама и чести святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в Пакистане распространился такой терроризм, что ни один человек не находится в безопасности. Да, против Ахмадията постоянно применяется насилие, и мы уже привыкли к этому, но теперь уже ни один гражданин Пакистана не находится в безопасности. Но они не понимают, почему, когда с одной стороны в стране распространилась смута и раздоры, и наступило полное безвластие, а с другой стороны ее охватили стихийные бедствия, но это их не беспокоит, и они не думают о том, что происходит и куда катится страна и населяющие ее люди. Они не понимают, куда ведет их Всевышний Аллах и каким будет их исход. Пусть же Аллах вразумит их, чтобы они подумали и образумились. А что касается мусульман Ахмади, то несмотря на то, что они подвергаются притеснениям законами Пакистана, они продолжают молиться Всевышнему Аллаху, чтобы Он защитил их родину от гибели. Когда в прошлую пятницу, говорит Хазур, я просил всех молиться за мусульман Ахмади, живущих в Пакистане, и держать пост, который является дополнительным, то я имел в виду, что каждая община должна принять решение держать этот пост, и это можно делать, например, в понедельник или четверг. И это же относится и к мусульман Ахмади, живущим в Пакистане. И на то, к чему я призываю общину, говорит Хазур, должно обращаться особое внимание. Я призывал общину молиться о том, чтобы Всевышний Аллах защитил и избавил Пакистан от зла и враждебности этих злодеев и распространителей смут и раздоров. Поскольку мы любим свою родину, то наши сердца очень беспокоятся о том, что в ней происходит. Так что обязанностью каждого мусульманина Ахмади пакистанского происхождения является молиться за свою родину. उस पर भरपूर तवज्जो देने की ज़रूरत है जमात को। इस दुआ की तहरीक में भी जहाँ मैंने जमात को इन दुश्मनों और दुश्मनियों और ज़ालिमों और जुल्मों से बचने के लिए कहा था, वहाँ मुल्क को भी इनसे पाक करने के लिए कहा था कि इन फसादियों से अल्लाह ताला मुल्क को भी पाक करे ताकि ये मुल्क बच जाए। हमें अपने मुल्क से मोहब्बत है, इसलिए हमारे दिल ये चीज़ें देखकर बेचैन हो जाते हैं। बहरहाल Теперь, говорит Хазур, я возвращаюсь к той теме, с которой я начал свою проповедь. Я говорил о том, что раньше обетованный Мессия, мир ему, а теперь, получив от него наставление члены его общины, занимаются делом возрождения ислама и доказательством превосходства ислама над всеми другими религиями. Поэтому мусульманин Ахмади не испытывает никакого страха, защищая честь и достоинство ислама и показывая его красоту и величие, будь это Африка, Европа, Азия или Америка, или какая-либо другая территория в мире. В этом деле нам не помогают никакие нефтяные богатства, а это происходит только за счет пожертвований из тех малых доходов мусульман Ахмади, которые они совершают ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха. Конечно, в этом деле никакой нашей особой заслуги нет, и мы не гордимся этим, потому что это является милостью Всевышнего Аллаха, что за самые наши малые пожертвования Он дает нам так много плодов, которые невозможно сосчитать.
जज्ब करने के लिए Так что наша обязанность заключается в том, что мы, обретя любовь Всевышнего Аллаха, продолжали ради Него совершать свои скромные пожертвования. अल्लाह का हम पर Потому что мы помним те милости, которые оказал нам Всевышний Аллах. И самую большую милость Он оказал нам тем, что Он дал нам возможность и способность принять Ахмадият. ताकि हम इमाम-उज़्ज़मान के साथ जुड़कर И если нашим предкам Он дал возможность принять Ахмадият, то нам Он дал возможность продолжать держаться за Ахмадият, чтобы мы, присоединившись к имаму времени, улучшали свою жизнь в этом мире и в мире будущем и продолжали выполнять его миссию. हमने अपने अंदर अल्लाह ताला से ताल्लुक़ पैदा करने वाले दिल पैदा करने की कोशिश करनी है। Помните, что наши обязанности не заканчиваются на том, что мы должны совершать свои скромные пожертвования. Мы должны стараться обрести такие сердца, которые будут стремиться иметь прочную связь со Всевышним Аллахом. И мы должны, каждый в своей стране, распространять весть обетованного Мессии мир ему, который является вестью истинного ислама. И показав несостоятельность всех обвинений против ислама, мы должны показать миру всю его красоту и величие. Ахмадийская мусульманская община Голландии, которая является пока еще маленькой общиной, должна осознать свою ответственность и свои обязанности и понять, что невозможно достичь цели, если усилия будет прилагать только несколько человек. Каждый мусульманин Ахмади, живущий в Голландии, должен прилагать для этого усилия, каждый в своем окружении. Да, здесь, в Голландии, живет тот злочастный человек, который ради достижения своих политических целей все больше и больше злословит ислам и святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И все больше и больше увеличивается в своей злобе и враждебности к исламу. И он дошел до такой ненависти к исламу, что когда он произносит это слово «ислам», он брызжет слюной. Недавно, когда одна мусульманская организация очень сильно порицала террористические действия, этот злочастый нечестивец по имени Герт Вильдерс заявил: «Этого недостаточно. И мы не успокоимся до тех пор, пока вы не скажете, что ислам есть такая религия, которая учит насилию, и она не от Бога, и является ложной религией, и ее надо стереть с поверхности земли». Вот таковы его намерения и желания. И далее он сказал: «И до тех пор, пока вы не признаете это, мы не примем никаких ваших извинений». Мы хотим сообщить ему: «О, злодей! Ты и твоя партия, и каждый подобный тебе человек рано или поздно умрет. Но ислам и святой пророк Мухаммад, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пришли для того, чтобы жить вечно, и они будут жить до дня воскресения, и никакая сила этого мира, будь это самый великий фараон или любой другой враг ислама, не смогут стереть их с поверхности земли». Всевышний Аллах в наше время воздвиг того великого борца ислама, то есть обетованного Мессию, мир ему, который приведет ислам к духовной победе, несмотря на всех врагов, подобных тебе, и всю вашу враждебность. И каждый человек, давший обет верности обетованному Мессии Махди мир ему, знает это, и он обещал, что он готов пожертвовать ради достижения этой цели своим временем, своим имуществом и даже жизнью. Инша Аллах, если Аллаху будет угодно. И вы, мусульмане Ахмади, живущие в этой стране, Голландии, и все мусульмане Ахмади по всему миру, должны донести весть истинного ислама до каждого жителя своей страны. Сколько бы мест ни занял в парламенте этот политик и злейший враг ислама, вы должны сообщить миру, что его действия против ислама ведут его к погибели руками самого Бога. Потому что он
всегда защищал и всегда будет защищать честь и достоинство своего посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И Он обязательно сделает это и в наше время. У нас нет никакой силы, и мы не будем использовать никакого мирского оружия. Но молитвы людей, сердца которых изранены, могут сотрясти трон Всевышнего Аллаха, и особенно тогда, когда речь идет о самом любимом Богом человеке, то есть о святом пророке Мухаммаде. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Поэтому в этом случае величие Бога само проявит себя, и от этого низкого человека не останется и следа. Да, в Голландии живет много людей, которые имеют добрые сердца и мысли, и они отвергают заявление этого злочастного человека, и поэтому против него был начат судебный процесс. Но этот процесс стал жертвой политики. Но тем не менее, в этой стране есть люди, которые выступают против такого рода мыслей и таких действий. Поэтому надо искать таких людей и стараться донести до них прекрасную весть ислама. Ищите таких людей, которые хотят, чтобы в мире установился мир, любовь и спокойствие, и затем предостерегите их относительно тех людей, которые призывают к распространению смуты на земле. Надо собрать таких людей, которые беспокоятся о чувствах других людей и проявляют уважение к религии друг друга, и сообщить миру, что ислам больше всех других религий учит проявлению уважения к другим религиям, даже до такой степени, что, заботясь о чувствах многобожников, ислам учит не поминать плохими словами их идолов, чтобы они в ответ не говорили ничего плохого о Боге и не распространяли смуту в стране. इन शिरक करने वालों का भी ख्याल रखकर ये तालीम देता है कि इनके बुतों को भी बुरा ना कहो, कि जवाब में वो खुदा के मुतालिक बातें करेंगे और मुल्क में फसाद फैलेगा। बस आज हॉलैंड के अहमदियों को अपनी कोशिशों को तेज़ करने की. Так что в наше время мусульмане Ахмади, живущие в Голландии, должны работать быстрее и прилагать больше усилий. И если бы вы осознали свои обязанности, на которые я обращал ваше внимание, то правительство не лишило бы вас того участка земли в Альмире, на котором вы хотели построить мечеть. Да, в этом городе живут ярые враги ислама, но в нем также живут и благородные, и порядочные люди, которые готовы помочь и поддерживать вас. Так что вам необходимо объединить свои усилия, объединить все свои усилия и вместе с этим помнить о том, что ни одно наше дело невозможно сделать без молитвы. Поэтому в первую очередь старайтесь установить прочную связь со Всевышним Богом и взывайте к Нему с мольбами о помощи. Я призываю вас также молиться за королеву Голландии, потому что группа людей выступает против нее только из-за того, что она высказалась против притеснения мусульман. Она сказала, что мусульмане тоже являются гражданами этой страны, и надо заботиться об их правах и их чувствах. Мы знаем, что мы, мусульмане, должны помогать тем, кто оказывает им одолжение. Поэтому молитесь о том, чтобы все замыслы против королевы Голландии оказались неуспешными, и молитесь о том, чтобы Всевышний Аллах раскрыл ее сердце и сердца людей ее страны, чтобы они поняли прекрасное учение ислама. Так что мы должны сыграть свою роль в деле установления справедливости и доказательстве величия ислама, потому что мы являемся последователями того великого борца ислама, обетованного Мессией Махди, мир ему, который должен был сделать так, чтобы люди поняли и признали величие ислама и высоту духовного положения святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним.
И он должен был привести людей к пониманию этого и вызвать в них признание этого. Как я уже сказал, говорит Хазур, обетованный Мессия, мир ему, защитил ислам от нападок на индо-пакистанском субконтиненте. Мусульмане могут согласиться или не согласиться тем, что именно он спас их от того, чтобы они попали в лапы многобожия. Да, именно он, ради защиты чести и достоинства святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пожертвовал всем, что у него было. Затем наши миссионеры в Африке, проповедуя ислам, вернули людей, которые верили в Троицу, к истинному единобожию, и сделали их призывающими благословение на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, на святого пророка Всевышнего Аллаха. Большинство из тех людей из Африки, которые во время Джалсы Салана, ежегодных собраний Ахмадийской мусульманской общины и других собраний прекрасными голосами декламируют слова «Ля иляха илlallah», «Нет Бога, кроме Аллаха», были раньше христианами. И особенно много нынешних мусульман Ахмади в Гане были раньше христианами. И это то дело, которым занимается Ахмадийская мусульманская община, и этому ее научил обетованный Мессия, мир ему. И сегодня невозможно показать миру истинное лицо ислама, отдалившись от этого человека, потому что он является тем Махди, который был воздвигнут Всевышним Аллахом для наставления мира, получив от него наставление. И он каждый миг своей жизни прожил ради того, чтобы мир понял и признал высоту духовного положения святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Узнать и понять о том, какой сильной любовью к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, он обладал, можно из Писаний обетованного Мессии и Махди, мир ему. В одном из них он писал: «Теперь под небом есть только один пророк и одна книга. И этот пророк — Хазрат Мухаммад Избранник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который выше и лучше всех пророков и самый совершенный из всех пророков, и он является печатью всех пророков и наилучшим из людей». И в результате следования за ним человек встречается с Богом, и для него снимаются покровы тьмы, и уже в этом мире появляются признаки истинного спасения. В другом месте он говорит: «С приходом того человека, который является самым совершенным человеком и самым совершенным пророком, который пришел с самыми совершенными откровениями, целый мир, который был мертв, ожил. И этот благородный пророк Мухаммад Избранник является печатью пророков, главой избранных, печатью посланников и гордостью всех пророков. О, наш любимый Бог, окажи такое благословение и милость этому пророку, который ты не оказывал никому с момента сотворения мира». В другом месте обетованный Мессия, мир ему, говорит: «Как можем мы примириться с теми людьми, которые несправедливо и не боясь Бога поминают нашего благородного пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, плохими словами и выдвигают против него грязные обвинения и не прекращает злословий? Мы можем примириться с ядовитыми змеями, живущими на солончаках, и волками, живущими в пустыне. Но мы не можем примириться с теми людьми, которые нападают на человека, который дороже для нас нашей жизни и жизни наших родителей. Да упокоит нас Бог мусульманами. Мы не хотим делать такого дела, из-за которого мы утратили бы свою веру. Разве есть ли в наше время человек, который проявил бы такую сильную любовь к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и оказал бы ему такую честь и показал бы высоту его положения,
как это сделал обетованный Мессия, мир ему. Вы не видите никого, кроме обетованного Мессии, мир ему. Даже если вы будете искать по всей земле, вы не найдете ни одного человека так искренне и так самозабвенно любящего святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но, к несчастью, большое количество людей отвергает этого человека, искренне и самозабвенно любящего святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И даже более того, они сделали его мишенью своего злословия и своих ругательств. Как я уже сказал, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии и Махди, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, так называемые богословы в Пакистане делают это часто. Так, например, в городе Рабва, население которого на 98% состоит из мусульман Ахмади, им запрещают проводить собрания, но врагам Ахмадията, якобы ради защиты печати пророков, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, разрешает злословить Ахмадият и обетованного Мессии, мир ему. Со вчерашнего вечера они проводят свои традиционные собрания, которое они проводят в октябре. И оно завершится сегодня вечером. И согласно поступившей информации, они меньше всего говорят о любви к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, а больше всего времени посвящают злословию обетованного Мессии, мир ему, и его общине, используя очень грязные и скверные слова. И таким образом, якобы ради защиты святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, они сделали целью своих грязных ругательств этого человека, искренне и самозабвенно любящего святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И этим они ранят сердца его последователей, но мы терпим все это ради любви к святому пророку. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И мы поклоняемся своему Богу, который никогда не оставляет нас. И даже если мы мало прилагаем усилий для проповедования ислама, то Всевышний Аллах для подтверждения истинности своего любимого Мессии Махди, мир ему, сам наставляет людей. И он делает это уже 120 лет. И он раскрывает сердца людей к истине и дает им возможность и способность присоединиться к общине обетованного Мессии и Махди, мир ему. Сейчас, говорит Хазур, я расскажу вам несколько случаев, после чего ваша вера станет еще сильнее. Наш миссионер из Германии по имени Мухаммад Ахмад написал, что он много лет проповедовал одному своему другу по имени Сарбадбаш, который считал правильными все учения общины, но не принимал Ахмадият, потому что не получил еще успокоения сердца. Но, несмотря на это, он проповедовал Ахмадият, и в результате его проповедования несколько человек приняли Ахмадият, в то время как сам он еще опасался чего-то и не принимал Ахмадият. Но однажды он пришел ко мне, пишет наш миссионер, и спросил, «Как я могу дать паять обет верности?» Я был очень удивлен и спросил его, что случилось. Он сказал, «Сегодня ночью я видел сон, в котором я слышал голос. Ахмадият является тем морем знания, познать сокровища которого дано не каждому человеку. И этот голос изменил состояние моего сердца и моей души». После этого он дал обет верности и вступил в лоно Ахмадийской мусульманской общины. Когда один наш миссионер в Кот-д'Ивуар пришел в деревню Сосиабе и объявил о приходе обетованного Мессии, мир ему, то глава этой деревни встал и начал рассказывать свои сны. Однажды он увидел, как свет восходит со стороны севера, а через неделю он увидел, что этот свет восходит с юга. Когда он рассказал свой сон богословам, они сказали ему, «Ты будешь счастлив». И когда в деревню через несколько дней пришли миссионеры-мусульмане Ахмади и сообщили о приходе обетованного Мессии и имам Махди, мир ему, он запрыгал от радости и рассказал все, что с ним произошло, и сказал,
что это и есть то счастье, которое Всевышний Аллах показал мне в виде света, приходящего с севера и с юга. Я принимаю Ахмадият и уверяю вас, сказал он, обращаясь ко всем жителям этой деревни, что Ахмадият является светом и тем счастьем, которое Всевышний Аллах послал нам, примите же его. И после этого почти вся деревня приняла Ахмадият и дала обет верности. Один человек по имени Вахид Мурат из Ирака пишет: «Я жил в обществе шиитов. Мой дед и мой отец шииты. Но я не мог согласиться с шиитскими вероучениями об имаме Махди. И я думаю, что в нем есть какой-то изъян. И однажды я видел сон, в котором я сидел в какой-то комнате и услышал, что ко мне пришли люди. Я вышел из дома и увидел, что пришли 4 человека, и я увидел, что они поливают из шлангов мой дом. Я с удивлением спросил, что вы делаете? Они ответили: мы получили приказ очистить ваш дом. Я спросил их: а получили ли вы приказ очистить дома моих соседей? Они сказали: нет, нам приказано очистить только ваш дом. А на следующий день я включил телевизор и увидел на канале МТА, Ахмадийского мусульманского телевидения, 4 человека. Мустафу Сабит Сахиба, Шариф Сахиба, Ханис Сахиба и Мумин Сахиба, которые вели программу «Прямой разговор». И я убедился, что я видел сон от Всевышнего Аллаха, и поэтому я должен дать обет верности. Далее, глава Ахмадийской мусульманской общины Франции пишет: одна женщина приехала с острова Реюньон для участия в какой-то конференции. Но до этого она увидела сон, в который ей было сказано, что она обязательно должна увидеться со своим родственником Айлином. Когда она приехала во Францию, она встретилась с этим своим родственником, который, по милости Всевышнего Аллаха, уже дал обет верности. И он привез ее в центр общины. После беседы с ней она дала обет верности. На следующий день, когда за ней приехали, чтобы отвезти ее в аэропорт, произошла встреча с ее родственниками, которые сказали: «Мы уже знаем об Ахмадияте, примите наш обет верности, баят». И таким образом вся ее семья приняла Ахмадият. Абдуль-Маджиб из Египта пишет, что он видел сон, в котором он находился в лодке, и в его руке было весло, и он просто плыл безо всякой цели. И в это время, как в море, разразилась сильная буря, и его лодка едва не перевернулась. И в это время он услышал голос: «Возьми этот посох Моисея и раздвинь море». Он рассказывает: «С неба ко мне протянулась рука с посохом, и я взял этот посох и раздвинул им море». И после этого лодка оказалась на каком-то возвышении в городке с красивыми зданиями, в котором были люди с добрыми и радостными лицами. Мне сообщили, что это был город Ахмадийской общины. Из этого сна я понял, что я должен дать обет верности. И таким образом он имел возможность дать обет верности. В 2000 году произошло следующее событие. Аршад Сахиб из Германии пишет: на книжную выставку, где был стенд и Ахмадийской мусульманской общины, пришла одна турецкая семья. Там они познакомились, и затем они пришли в центр общины. И когда эта турецкая женщина увидела жену миссионера, она начала плакать и сказала, что несколько дней назад она видела во сне, что она ее проповедовала и рассказала об Ахмадияте. После этого ей дали информацию об Ахмадияте, и она увидела на канале МТА 4-го халифа обетованного Мессии. А через несколько дней она пришла в нашу мечеть и сказала, что она молилась у себя дома Всевышнему Аллаху следующими словами: «О Аллах, передо мной стоит неразрешимая задача, помоги мне. Сегодня я видела по телевизору святого человека, и если он правдивый человек, устроит так, чтобы я встретилась с ним». И затем Всевышний Аллах сделал так, что в видении она встретилась с ним. И после этого видения 3 человека из этой семьи дали обет верности и вступили в лоно Ахмадията. Всевышний Аллах указывает прямой путь не только мусульманам. Миссионер из Голландии написал мне, говорит Хазур,
что одна индуистская женщина по имени Мальти, которая приняла ислам 15 лет назад и вышла замуж за гражданина Марокко по имени Юсуф Мансурулла, после свадьбы видела во сне, что в Индии люди из разных областей собрались вокруг одного святого человека, и все они были одеты в белые одежды. И, указывая на него, они говорили: «Этот человек является обетованным Мессией, мир ему». Она рассказала свой сон мужу. После этого он смотрел МТ и услышал, что там говорилось о приходе обетованного Мессии, мир ему. И когда он позвал свою жену, и она увидела фотографию обетованного Мессии, мир ему, она сказала, что это тот самый человек, которого она видела в своем сне. Некоторое время они смотрели МТ, и в конце концов они приняли решение дать обет верности. Пусть Всевышний Аллах сохранит их в Ахмадияте. Обязанностью общины является поддерживать отношения с людьми с доброй природой, которые вошли в общину, чтобы они становились все ближе и ближе к общине. Теперь посмотрите на то, как христиане принимают Ахмадият. Глава Ахмадийской мусульманской общины Канады рассказывает о том, как одна христианская женщина по имени Бренди Вильсон приняла Ахмадият. Об Ахмадияте этой молодой женщине рассказал наш проповедник по имени Хасан Фарук. И после этого во сне Всевышний Аллах, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и Иисус, мир ему, дали успокоение ее сердцу и призвали ее принять ислам. И в результате она дала обет верности и вошла в лон Ахмадията. Есть один случай принятия Ахмадията в Канаде молодым 24-летним белым человеком по имени Эммануэль Ротчес. Он с самого детства видел в своих снах неясный свет, который с каждым сном становился все ярче и ярче. С того времени, когда этот человек принял ислам, его свет стал еще ярче, и в нем проступило лицо, но черты его не были ясными. И это продолжалось до тех пор, пока после третьего сна он увидел ясные черты лица человека. Он рассказал об этом своему другу, мусульманину Ахмади, и тот стал показывать ему фотографии обетованного Мессии, мир ему, и халифов, обетованного Мессии. И когда он увидел мою фотографию, говорит Хазур, он сказал, что видел во сне мое лицо, и таким образом в марте этого года он дал обет верности. Глава Ахмадийской мусульманской общины Уганды пишет: «Когда наша делегация пришла в одну христианскую семью для проповедования, хозяин дома сказал: «Вы те люди, которых я ждал, потому что сегодня ночью я видел во сне нескольких мусульман, собирающих людей из разных племен, только для того, чтобы сообщить им о единстве Боге и втором приходе Мессии. И вы сделали мой сон явью. Примите же мой баят, обет верности». Наши люди сказали: «У нас есть анкета баята, прочитайте ее, и после того, как вы обретете успокоение, подпишите ее». На что он сказал: «Я уже уверовал, не медлите с принятием моего баята», и этот человек вместе со своей семьей дали обет верности. Глава Ахмадийской мусульманской общины Сьерра-Леон пишет: Хасан Камара, преподаватель родного языка и искусств в школе Лунги в 2006 году, увидел на небе очень красивую надпись «The Allah is greatest» – «Аллах наивысший». В то время он еще не верил в одного Бога, поскольку он был христианином. Но его мучил один вопрос: если Иисус, мир ему, пророк Бога, то как он может быть Богом? Увидев эту надпись на небе, он очень сильно испугался, затрясся и проснулся. Похожий сон он видел в 2008 году. Он увидел, что на небе появился очень большой шар света. Он долго смотрел в него, а затем этот шар раскрылся, и появилась надпись «The Allah is greatest» – «Аллах наивысший». И затем она распространилась по всему небу. Затем, в июне 2008 года он купил специальный альбом, выпущенный к 100-летнему юбилею Ахмадийского халифата, и он начал читать этот альбом и получил ответы на многие вопросы, которые были у него. А в 2009 году он увидел во сне, что он совершает омовение и идет в Ахмадийскую мечеть, и когда он пришел туда, коллективная молитва уже завершилась, и это его очень сильно расстроило, и после этого он проснулся. В сентябре 2010 года наш миссионер пригласил его к себе домой и спросил его, почему он не дает обет верности. Он сказал,
что у него есть еще несколько вопросов, и после того, как он получит на них ответы, он даст обет верности, и затем, получив ответы на все свои вопросы, он в январе 2011 года дал обет верности и вошел в лоно Ахмадийской мусульманской общины. И он с большим желанием и интересом читает книги обетованного Мессии мир ему. Один радиожурналист по имени Джин Тигамбо, когда он пришел на нашу выставку, сказал: «Сегодня я впервые услышал истинную весть ислама, и я понял, что за религия ислам. До этого я ненавидел ислам, но сегодня я впервые понял весть Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Еще один наш гость по имени Фостин Эмбоэ сказал: «Я слышал, что в мечети происходит какое-то колдовство, но сегодня я впервые вошел в мечеть и с удивлением обнаружил, что это очень спокойное место». Таким образом, если Всевышний Аллах сам повсюду в мире собирает людей с доброй душой природой и присоединяет их к общине обетованного Мессии мир ему, и они затем устанавливают с ним прочную связь, то нам не следует нисколько не беспокоиться по поводу противодействий и матерных ругательств наших противников. Да, когда противники ислама и Ахмадията произносят дурные слова в адрес святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и искренне и самозабвенно любящего его человека, то есть обетованному Мессии Махди мир ему, то это, конечно, ранит наши сердца. Но единственным исцелением от этой боли является наше поклонение Всевышнему Аллаху и обращение к Нему с мольбами о помощи. Мы должны просить о помощи Всевышнего Аллаха и представить миру прекрасное учение Ахмадията, истинного ислама, своими действиями и своими знаниями. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность и способность сделать это. В Европе мусульмане Ахмади подвергаются противодействиям и противников ислама Ахмадията. Да, с одной стороны, сильное противодействие общине оказывает муллы, которые отравили умы простых мусульман, а с другой стороны действуют антиисламские силы. Им также очень ненавистны наш прогресс и развитие нашей мечети. Но если Аллаху будет угодно, я положу первый камень в основании первой мечети в Бельгии. Там община подвергается противодействию с двух сторон, и со стороны мусульман, и со стороны немусульман. Молитесь о том, чтобы каждый замысел и зло наших противников Всевышний Аллах обернул против них самих же, и о том, чтобы эта церемония закладки первого камня в основании первой мечети в Бельгии прошла спокойно, и чтобы строительство этой мечети завершилось быстро, и чтобы посредством нее мы могли представить миру прекрасное учение ислама. Пусть Всевышний Аллах даст нам способность и возможность сделать это. Аминь. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر